Товщина проводит акцию, мирную акцию, боремся разум и разум переможем. Вопросов сейчас, как вы понимаете, в общество очень много набралось. Это и коммунальные, и лики, и продтовары, и промтовары и так далее. Люди настолько не стали нищие, поэтому достаточно чтобы было палатку. Люди уже подходят, людям это интересно, они даже не смотрят, то, и что, они только тему прочитали. Потому что возмущение этой жизни рядовому человеку, он настолько уже стал нищ, поэтому я еще раз подчеркиваю, делаем ми мирную. Но насколько это все можно удержать в таких рамках людей, вот такой нищете, честно говоря, очень тяжело быть на это ответить. Но попытаемся сделать все, чтобы было мирно, может одуматься наше государство, может руководство страны все-таки поймет, что дальше закручивать и так издеваться над собственным народом, дальше уже нельзя. Иначе это чревато.